Продолжаю осваивать домашнее хлебопечение и выпекать по рецепту от французского автора Лишара Бердене. Сегодня сделаю пшенично-ржаной хлеб с изюмом из тмином. Вот так симпатично выглядит этот хлеб на картинке, а у нас посмотрим, что получится. Нам потребуется мука пшеничная 200 грамм, мука ржаная 50 грамм, 100 грамм изюма, 5 грамм соли, пол чайной ложечки тмина, 175 миллилитров воды и 5 грамм дрожжей хлебопекарных. Этот раз я буду делать с дрожжами, именно так, как рекомендует автор. Обычно я пеку хлеб на закваске без дрожжевой, но когда я делаю первый раз хлеб по какому-то рецепту, я стараюсь сделать именно так, как написано в рецепте, чтобы понять, как это, а потом уже вносить туда какие-то улучшения. Далее нам потребуется плетеная корзинка для расстойки хлеба, ну, такое небольшое, одно для того, чтобы услать дно корзинки, другое для того, чтобы накрывать и понадобится вот такая вот керамическая форма вообще традиционно выпечка идет ну сейчас я начну месить и по ходу дела расскажу вот, добавляем сначала пшеничную муку ржаную и перемешиваем это ну, размешиваем муку вообще выпечка вот этого хлеба она идет на пекарском камне но пекарского камня я попытался поискать в наших интернет-магазинах такой штуки нету в зарубежных магазинах есть это но мы будем использовать керамическую форму. Значит, сейчас делаем следующее. Так как пишет автор, он берет дрожжи, разламывает их вот на маленькие кусочки и втирает их в муку. Это вот один из методов, которым пользуется вот Ришард Бертене. Так вот, втирает их дрожжи в муку. Не знаю, что это дает, но вот он советует поступать именно так. Но операция это не хитрая, то есть вот вы берете муку, находите вот кусочек дрожжей и просто втираете его, вот прям растирая кусочков. Здесь уже, ну если какой-то небольшой останется, я думаю, ничего страшного нет, уж до последнего не надо их отлавливать. Ну вот так вот надо все кусочки растереть с мукой. Все, готово. Теперь заливаем воду. Добавляем соль и начинаем месить тесто. Ну, сначала вот собираем все Комок теста, аккуратненько перемешиваем его. И затем уже непосредственно будем месить. Ну вот теперь начинаем месить. Вот бертене советует месить следующим образом. То есть вытягивать и как бы как можно больше воздуха в тесто. Вот. Поверхность он не подпыляет. Но ну, я вот на силиконовом коврике это делаю. И муки уже он не добавляет. То есть вот все, что здесь есть, он считает, что этого достаточно. Просто это нужно хорошо вымесить. Ну и теперь наша задача добавить сюда изюм и тмин. И размешать так, чтобы это было, в общем-то, однородно распределено по поверхности. Но ну, вот насчет изюма, честно говоря, у меня вот есть некоторые сомнения. Мне кажется, что этого много. Но в рецепте написано, я и так чуть-чуть его уменьшил, но в рецепте написано столько. Ну попробуем сделать прям все как в рецепте. Ну, вот такое тесто получилось эластичное. Сейчас мы немножечко придаем его форму, под форму корзины. Саму корзину укрываем полотенчиком, слегка присыпаем мукой. Укладываем сюда вот хлебушек, тесто вернее, будущий наш хлеб. И накрываем другим полотенцем и ставим, ну, чтобы не было сквозняков, пусть оно спокойно поднимается в течение часа или полутора часов, ну, как будет интересно. Наш пекарский камень, в качестве которого мы будем использовать вот эту жаропрочную керамическую форму, ничем не смазывая, ставим в духовку и пока идет расстойка теста разогреваем духовку до 220 градусов. Итак, хлеб поднялся и теперь его нужно посадить в духовку для выпечки. Достаем противень с формой, вперед вот аккуратненько, закидываем наш хлеб, быстро закрываем и выставляем 25 минут 220 градусов. Ну вот, прошло 25 минут, достаем наш хлебушек. Ну, его надо достать сейчас и завернуть в полотенчике, чтобы он немножко остыл. Вот, как раз, если его оставить вот так вот остывать, нас, ну, просто не накрытой, корка будет жесткая. Вот она, корочка плотненькая. Поэтому мы, если корка нужна помягче, мы заворачиваем и оставляем остывать. Итак, хлебушек остыл, разрежем и посмотрим, что у нас получилось. О, какой! Пшенично-ржаной хлеб с тмином и с изюмом. Кстати, изюма оказалось немного. Я боялся, что его будет тут вообще чересчур, но оказалось в самый раз. Ну попробуем. Приятного аппетита!